В ефірі програма Пульс, актуальне інтерв'ю та я її ведуча Наталія Бондар. 2016 рік в Україні оголошено роком вшанування ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції та пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Сьогодні до нашої студії завітали голова міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України в місті Новомосковську Валерій Федорович Гнітко та заступник голови з питань фінансів міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України в Новомосковську Олег Фахразевич. Доброго вечора вітаю, Добрий, Добрий вечір. Дякую, що сьогодні прийшли. Розкажіть, будь ласка, в цілому про організацію Союз Чорнобиль України саме в Новомосковську та в чому полягає її діяльність. Ну Новомосковська організація Союз Чорнобиль була створена в 93-й роді. Перший председатель у нас був Трайновський Віктор Борисович. Ця організація була створена для вирішення медико-соціальних проблем, особенно социальных, потому что это только началось Чернобыльское движение. В 90-м году вышел закон о статусе чернобыльцев. И чтобы поддерживать законные эти все акты, были созданы организации. Днепропетровская была создана организация, там был Разумовский, Терозумов. У нас Трояновский. Ну, потом же занимались мы в основном этими вопросами чернобыльцев. Это обеспечение, допустим, продовольственными товарами. Были открыты магазины для обеспечения чернобыльцев по улице Красноармейская. Потом в Унирмаге был отдел по обеспечению товарами промышленными. В мебельном магазине тоже были открыты отделы по обеспечению мебелью. Ну, ставились на очереди э, чернобыльцы, обеспечивались. Ну, потом же э, э, у нас в организации пришли новые руководители. Э, Стал председателем фонда инвалидов Кудрявцев. Ну, мы организовали на базе нашего союза Чернобыль э, фонд инвалидов Чернобыля. Председателем стал Кудрявцев Вячеслав Иванович, но он уже ушел из жизни. Я был его заместителем. Был еще широкий у нас председатель новомосковской организации. Но так как перешла организация, стала она новомосковской районной организацией инвалидов, получается упразднилась у нас Новомосковская организация Союз Чернобыля. И в основном сейчас на базе Новомосковской районной организации инвалидов Союз Чернобыль Украины мистер Новомосковска мы работаем чернобыльцами. Была Исакова председателем после Широкого, так как он умер. При Исаковой ну, я, были у нас члены Союза Чернобыль такие как... Тима Синица умер, Пересыпкин Толя умер, потом Мешка, он выехал, Семеновы, жена работала его по детям, вопрос решала детские, там для обеспечения детей, допустим, на новодние праздники, для решения проблемы по санаторию, в Киевский этот самый Пущеводица вроде отправляли детей на лечение. Это была наша организация. При этом был построен памятник во время... Особые, особые вопросы тогда уделяла по поводу памятника. И Крывко Александр Сергеевич помогал. Но самая большая помощь в установлении памятника в городе Новомосковске у нас была такая Синицына Валентина. Она была депутатом Горсовета. Очень помогли установки памятника, макет делали, это самое. Ну, там у нас несколько было макетов, но остановились на вот этом, который сейчас установлен в городе Новомосковске. На сегодняшний потом стал Адаменко, тоже решались вопросы и медико-социальные, и материальные. Выделялась и благотворительная помощь, и помощь чернобыльцам. Большую помощь там народный депутат Нестеренко оказывает, ну, он пайки выделяет вот этим всем мероприятиям к 14 декабрю, там, к 26 апреля. Но ну, это 14 декабря у нас является день чествования ликвидаторов. Я пришел в эту организацию, ну как пришел, я стал в сентябре месяце, это полгода назад. Тоже сейчас проводим мероприятия по обеспечению наших чернобыльцев. Очень сейчас много вдов. У нас вдов 28 человек в городе Новомосковске. Им тоже будут выделены наборы от Нестеренко, от городского совета будет выделена материальная помощь в деньгах. Я в организации с 2006 года. В городе Новомосковске я переехал в 2006 году после окончания службы в МЧС. Звание полковника приехал сюда э, долго, и сразу в принципе, вступил в организацию. С этого момента ну, идет мой путь в организации, и только вот начиная с прошлого года нас вот одновременно э, с Валерием Федоровичем выбрали э, в составе, так сказать, руководящего состава э, нашей организации. И с этого момента мы начали заниматься вопросами обеспечения наших чернобыльцев. Провели фестиваль чернобыльские мотивы, провели награждение чернобыльцев грамотами и медалями Новомосковского исполнительного комитета. И в это время у нас как раз проводил награждение Горошко Сергей Григорьевич. На фестивале кстати, вот по фестивалю можно сказать отдельно. Это же уже международный фестиваль, уже много-много лет уже идет. Проходит он под эгидой областной организации и, естественно, под эгидой обладежной администрации. На этом фестивале наши ребята заняли в определенных номинациях первые и вторые места. И причем это практически каждый год мы имеем в этом вопросе ну, приоритеты и поддерживаем потому что фестиваль это как раз он предназначен для того чтобы поднять чернобыльское движение показать что мы есть что мы есть этот конкурсный фестиваль он проходит ежегодно уже как говорится много-много лет и в этом году опять-таки 14 декабря будет проводиться и опять будет повторение этого фестиваля и будут участвовать наши представители. И я надеюсь, что и в этом году мы тоже получим хорошие результаты в этом вопросе. В плане финансовой деятельности, конечно, у нас ситуация складывается следующим образом, потому что мы обращаемся за помощью ко многим предприятиям, ко многим руководителям нашего города. Все это учитывается, все это приводится, как говорится, в соответствии и передается нашим чернобыльцам для оказания их жизненных, для улучшения их жизненных условий. В результате этого мы, например, оказываем такую помощь, как послеоперационную поддержку. После того, как люди попали в очень неприятные жизненные ситуации, мы стараемся по возможности оказать эту помощь, потому что средства наши невелики. Нам оказывают помощь сторонние предприятия, но не всегда нам идут на помощь, на встречу. Очень многие, ну, в связи с тем, что получилось так, что очень много разных организаций на сегодняшний день существует, это и ветераны, и... Эм, Великий перелик зарегистрированного громадских организаций. Да, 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 вот не их не очень не много, не и поэтому... Как бы распыление этих средств и нам достаются тоже какие-то крохи с этого стола. Ну естественно, мы пытаемся все, что мы получить, получаем, передать тем людям, которые на сегодняшний день нуждаются в, этом, в, этих, в этой помощи. Добре, дякую. Ви щойно промовили, що фестиваль Чорнобильські мотиви він плановий. Цьогоріч він також відбудеться, наскільки я розумію. Організація такого масштабного заходу вона потребує певних зусиль. Як розпочинається підготовка безпосередньо, скільки вона триває та на цьому етапі кого ви залучаєте, з ким ви можливо з, ну, співпрацюєте та звертаєтеся за допомогою? Ну от саме на цьому етапі в цьому питанні ми. находим, так сказать, взаимоотношения с, с отделом культуры горосполкома и с преподавательским составом школ. То есть все вместе мы организуем, делаем, проводим мероприятия здесь в городе, после чего идет отбор, и мы представляем своих людей на фестиваль. До 30-ї річниці вшанування пам'яті жертв аварії на ЧАЕС в Новомосковську. Також відбудеться пам'ятний захід. Куди звертатися людям, які яким, можливо бажають взяти участь, та просто вшанувати пам'ять людей, які постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи, та що наразі відомо про те, коли саме він відбудеться і як буде проходити у нас новомосковське будуть з е, е, проведені 25 апреля. Почему 25 апреля? В этом году предстоит 30-летие ну, 30 нашей трагедии, и нас всех, мы должны присутствовать на 26-е в Днепропетровске. Я и со мной там 20 человек. Это обязательный вариант, это бывает такое. И мы решили проводить и 25-е. Но до 25-го мы проводим по всем школам города, в техникуме, в библиотеке. Вот непосредственно сегодня звонили, я договорился с подростковой библиотекой. О встрече с молодью нашей будет тематика Чернобыльская, нужно довести до наших до нашей ну, молодых, вообще молодежной аудитории. Да, молодежной аудитории что это такое Чернобыль, что такое атом, радиация, как это наши проблемы, допустим, если интересуют, с которыми мы столкнулись чернобыльцы, это будет проводиться по всем школам. У нас расписаны до 25 числа вот эти, потом библиотека наша, потом краеведческий музей, мы вот 15 будем встречаться тоже, там будут у нас и школьники, и, может, студенты с кооператив, с металлургического техникума. Это будет что именно по, по проведению тематических вот этих собраний, именно посвященное 30-летию трагедии. А 25 числа я приглашаю всех жителей Новомосковска прийти на митинг, который состоится в 12 часов дня. У нас будет заседание еще до этого в Воресполком Круглый стол с привлечением всех служб города. Потому что у нас есть проблемы и есть вопросы к службам города юго горводоканалу и коммунальным службам и Совбез будет, и пенсионный фонд, ну все приглашены вот эти, эти работники. Доброе, нам уже известно также, что вы собираетесь передать икону до Свято-Троицкого собора. Расскажите, пожалуйста, про яку саме йде мова, та як взагалі вам вдалося ее отримати? Эта единственная икона является, которая отражает и живых, и мертвых на этой иконе. И значит, мы обратились в Троицкий собор, и благодаря отцу Андрею мы организовали изготовление этой иконы. Она, конечно, большие средства, но очень много нам помогают спонсоры. Сейчас у нас ходят, допустим, наши члены организации. И, ну как, собираем мы. Ну, в принципе, мы уже собрали в основном эти средства. Большое, конечно... Большую помощь нам помог Александр Швец по изготовлению иконы. Плюс вот эти вот все магазинчики, которые не отказывают. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но мы собрали средства. И эта икона, я разговаривал недавно с отцом Андреем и постарался, чтобы, ну, попросил его чтобы они изготовили ее до 25-го, чтобы на митингу нам вручить э, нашей Новотроицкому собору нашу икону, и будет там она свячена, будет там проведена панихида э, на митинге, ну и плюс все, которые э, заходы планируются, на этом митингу будет. Так что я все жители Новомосковска приглашаю на митинг в 12 часов дня, который состоится 25 апреля. Можно сказать так, что эту икону, в принципе, мы создаем всем миром. Потому что ну, это не наша выдумка, это икон называется Чернобыльский спас. И ее, она появилась пять лет назад. Впервые ее вынесли. И в дальнейшем, в принципе, мы надеемся, что это будет как бы наш представительский знак. И, может быть, даже будет вот на 26-й проводиться как крестный ход к памятнику одновременно с выносом этой иконы. И, ну, вот это потому что там действительно отражены и настоящий момент, там дерево, которое Чернобыль которое сделано крестом, и с двух сторон стоят мертвые и живые чернобыльцы, которые которым, в принципе, посвящена икона. Это впервые за все времена на ней отражены живые люди. Ну, я думаю, что это, безусловно, очень важный такой такий... Доволі і тяжкий, і приємний одночасно момент для всіх людей, які якимось чином пов'язані їх родини та просто їх життя безпосередньо от, з аварією на ЧАЕС. І я також знаю, що для вас це теж не пусті слова, чи могли б ви поділитися, можливо, якимись своїми спогадами чи речами, які ви вважаєте, що напевно треба знати та про що людям треба пам'ятати от безпосередньо обов'язково? Ну, как мы знаем, эта трагедия произошла 30 лет назад, конечно, она унесла много жизней и до сих пор она уносит. Это невидимая смерть, потому что радиация, она невидимая, это невидимая вообще смерть. Если, допустим, в бою видишь там, кто стреляет, где можно там как-то, ну, избежать попадание там пуль или как а радиация это ну, такое которое оно если атом вышел из-под контроля конечно это очень опасно ну я что хочу сказать конечно когда была была авария вот непосредственно я был меня забрали в 2 часа ночи приехали забрали потом отвезли в этот самый в аэропорт ну в Днепропетровс сформировали этот, нашу полностью э, подразделения, и потом в аэропорте, на самолетах отвезли, потом везли нас на машинах. Но ну, я к чему веду? Понимаете, организация, вот и как на мой взгляд, как таковой организации вот, не было защиты, я не знаю, у нас не было такой защиты от радиации, понимаете, вот, не было ни накопительных этих, даже не хватало и лепестков, ну, это было, конечно, оно было, это первый раз Советский Союз столкнулся с криминогенной такой катастрофой. Может, из-за этого они не знали, как в этих случаях поступать. Ну, чтобы такого, конечно, не повторились, должна молодежь знать, что э, должно быть все. Во-первых, э, прежде чем что-то, э, ну, я имею в виду, вот, э, изготовить или... Э, Нужно все обдумать, как нужно, все, безоп все меры безопасности, все, и тогда только воплощать это в жизнь. Ну, я, я думаю, сейчас, конечно, очень много для себя приняли во внимание, что это был, конечно, урок всем. Может, такого, я, я думаю, дай Бог, чтобы такое не повторилось. Просто что молодежь должна знать, что такое было. И была это страшная трагедия для и Украины, да и для Европы. И вот рядом и Беларусь тоже пострадала, и Россия пострадала. Я имею в виду, что очень-очень-очень много людей пострадали от этой катастрофы. Ну, судя по статистике, там пострадавших где-то порядка 9 миллионов человек, которые попали в зону вот этого поражения и всего прочего. Мы, самое интересное, в то время были молодыми, красивыми, как говорится, и веселыми. Но нас, как говорится, никто не спрашивал. Как вот как раз Валерий Федорович говорил, меня тоже за 4 часа до отхода поезда с Кривого Рога, я тогда был командиром роты, мотострелковой роты 25-го танкового полка Криворожского, за 4 часа до отхода поезда на Киев нас вызвал командир дивизии и сказали, Вперед, мы сказали есть и поехали, потому что такой момент был. Я вот, например, тоже попал в село Арана, там был отдельно строительный батальон. Мы проводили первичную дезактивацию 3-4 блока. Естественно, там никто не знает, сколько, кто чего получил, так как, несмотря на все те условия ну, проверки, была строгая норма. Не более там 1,8 бр в день на станции, и плюс добавлялось то, что мы на фоне там сидели. Это где-то порядка еще до 2,5 БР в сутки. Те, ну, были, очень многие ребята, вы же знаете, о том, об этом много говорят, о том, которые были на крыше, которые с роботами. Роботы не выдержали, а люди выдерживали все. И героизм, конечно, наших людей беспределен, потому что показать вот это вот идти, что называется, бой в бой с невидимым противником, это, наверное, самое страшное, которое можно было бы придумать на сегодняшний день. А в итоге мы там получали какие-то деньги и вот такие вот благодарности от, со от советского народа, так сказать, от советского этого самого. И сейчас вот со всеми своими проблемами, как говорится, остались один на один. И в итоге она вспоминает реально только вот два раза в год, это 26 апреля и 14 декабря, когда касается честных чернобыльцев. Надеемся, что все мероприятия, которые правительство, в принципе, заложило на этот год, будем надеяться, что они будут выполнены именно в том объеме, который котором необходимо для нашей и организации, для наших людей, и чтобы все это как бы состоялось, чтобы не хватило средств на нас, и чтобы это не получилось пустым звуком. В принципе, из такого... Основного. Ну, я дякую вам, что вы вообще вспомнили про зустріч с таким, з таким... Власне, страхіттям, страшною трагедією, яка е, зламала життя багатьох людей сьогодні. Трагедія, на жаль, дуже молода. ну 30 років це ще не так і багато для історії, проте ми сподіваємося, що дійсно вона забута ніколи не буде, та е, висновки не дадуть ні, жодної ймовірності, аби це повторилося знову. Я пропоную вам наприкінці звернутися до жителів Новомосковська. Я хочу сказать, дорогие наши новомосковцы, не будьте безразличны к нашим чернобыльцам, всячески старайтесь помогать, я имею в виду, которые есть руководители нашего города, руководители наших коммунальных служб, руководители больниц потому что это очень большая проблема наших чернобыльцев, особенно в медицине, особенно в коммунальных службах, которые столкнулись сейчас тоже один на один, ну, все жители Украины столкнулись на один, ну, тем более наши чернобыльцы, так как они являются и больными людьми, ну, попрошу вас 25 апреля прийти на митинг, который будет в городе Новомосковске, возле памятника чернобыльцам на 12 часов. Не будьте безразличны к нам. Хочется добавить еще следующее. Дело в том, что у нас числится в городе Новомосковске свыше 400, 400 чернобыльцев. Но в организации состоит всего лишь порядка 90 человек. И то кто-то постоянно, кто-то не постоянно. Я хочу обратиться к вам. Обращайтесь к нам, вступайте в организацию, потому что только в организации наша будет сила. И только тогда мы сможем добиться каких-то ощутимых результатов в нашей работе. Наш адрес ⁇ это Шевченко 7, полуподвальное помещение Райеж администрации. Мы ждем вас всех, дорогие наши. И напоследок я хочу сказать и поблагодарить наши, наших руководителей медицины, письменного Юлия Всеволодовича, нашего чернобыльского врача Черенкова Наталья Валентиновна, главврач Гинкота, руководство города, по социальным вопросам Валерий Николаевич Сейчас секретарь горисполкома, исполняющий обязанность главы Сергей Григорьевич Горошко, Горбач Галина Николаевна, это начальник СОВБС, которая тоже идет с нами по жизни всегда, старается решать наши все возможные вопросы в социальном. И поблагодарите директора завода Антипова, директора ЖБК, теплосеть, горводоканал, которые в наш трудный час идут все равно на помощь. И очень, очень много фамилий, мне просто не хватит времени перечислить, которые есть в нашем Новомосковске, люди, которые идут на уступки и помогают. Но есть, которые и не понимают наши проблемы, отнекуются. Ну, мы это тоже понимаем, спасибо им и за это и дай Бог здоровья всем жителям Новомосковска, нашим чернобыльцам, вдовам, которые остались без кормильцев, которые ушли из, жизни, наши чернобыльцы. И благодарим вам за внимание. Дякую, что сегодня пришли до нас в студию за співбесіду. Также дякую вам. На все доброе. Спасибо вам. а я нагадую, що сьогодні у нас в студії були голова міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України в місті Новомосковську Валерій Федорович Гнітко та заступник голови з питань фінансів Олег Фархазиовича В Студії працювала Наталія Бондар. На все добре.